цапельки и все поулетели. А тут где? Они улетают, Леша. Тут, видимо, их пугают сильно. Цапли стоят и чайки. А кушать нечего. Замерзло болото все. Печатка. Ну ладно, поедем. Осенью здесь красиво. Вот эти тополя рыжие и вот эти старые развалины. Очень здорово смотрится так. Котя, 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 ты где там? Ты где там? Котя, залез туда. Котя, сено залез. Ты что, как курица, нестись залез? А, поросенок? Вот он. В узел залез, сидит. Котя. Не хочет он. Котя. Сено принесла телятам, а он в узел залез и сидит. А телятам уже наложено. А ты, лизунья, тут? Ладно. Катя, ешь с ними. Не пастись его. Давай. Вон Котя вылез. Вылез и прячется снова. Вот паршивец. Водички сейчас накачаем. Тихо бежит. Бежит, ничего. Так, надо зерна насыпать. Пойду куриц выпущу. Пусть ходят пока еще. Вот они. Вот они. Котя следом бежит. Ходит за мной следом. Ну и куда вы подались? Ладно. Чё вы? Чё вы? Фу, пыли сколько понаделали. Сколько пыли понаделали. Яиц нету, еще рано. Мы же не можем же мы круглые сутки нестись. Чё, моя золотинка? А, ты пришла нестись, я тебя испугала. Испугала тебя. Ну ничего. О, червячка нашла. А вторая бежит отбирать. Ешьте, зерна сыпанула им.
Вон бегут отовсюду. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Идите ешьте. Что-то не все. Во двор удрапали. Зато петухи все здесь. Все 5. И помощник. Котя, Котя. Паршивец. Этакий. И помощница тут. Вынюхивать ходит. Вода кончилась. Пойду. Выпустила коровку. Но нашла место портить. Питье мутить. Марта, вредная корова. Она не даст даже попить здесь, не то что с корыта. Вреднючка вонючая. Ну-ка, иди-ка ты там попей. Ой, пастись захотела. Ну-ка, иди. Иди там попей. Иди. Иди пей. Пейте, девочки, тут довольно пьетесь. Ну, куда залезла? Сейчас ноги помоет, потом будет пить. Пейте, мои хорошие, пейте. Захотела попастись. Все, попили, пошли, там сено полно у вас. Выпущу на днях. Все, попила, уходи. Пошли домой. Домой. Ну, что стало? Я-то туда не пройду. Ну, выходи, вся залезла в воду. Выходи. Красотка. Ну, красотка моя. Иди, моя хорошая. Пошли домой. Все, уходи. Пошли домой. Домой. Ну, сейчас я буду вас тут пасти. Идите, сено полно, все не лежали по уши. Палочку возьми, Ань. Пошла, пошла, пошла. Сейчас я тоже палочку возьму. Они без палочки меня вообще не понимают. Они думают, что я их только гладить буду, а я могу их палочкой. Домой. Домой, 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 домой. Вот такую палочку возьму. На место, доча, на место пошли. Пошли, попили, идите домой. В луже вода полезная. Сегодня ветер такой. Здесь у нас связь ловит. Я вышла сюда посмотреть. На фоне бани. Пойду посмотрю, что мне курицы снесли. Овечки орут. Вчера овечка гнилась. Покажу сейчас. Сгоняли коров попоить. Че, мои хорошие, нет вам покою. Кто-нибудь догоняет вас, да? Кать, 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 Кать. Че орешь-то? Че? Кать, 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 Кать. Малышки мои. Катечки. Золотинки мои. Что не гуляли? Кто вас шуганул? Кто вас шуганул, моих красавиц? Ну идите отдохните, сено у вас есть. Идите. Ветер дует. Кать, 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 Кать. Кать, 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 Кать.
Ну-ка. Кать, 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 Кать. Ух ты. Ну, кого ты сейчас ешь? Давай, он траву иди, сено. Кать, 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 Кать. Ну-ка, покажитесь. Муки ждут. Ладно. Пойду посмотрю, что там куры мне снесли. Надрываются, орут. Че, тепла нет, да? Тепла нет, поэтому вы далеко не ходите. Тут, что ты, моя хорошая, будешь меня клювать? Буду, скажи. Клюет меня, да больно так, аж синяки оставляет. Во как. Вот как. Ну-ка, тут нету. Нет, тут нету. Вы мои красотки. Вон там очередь целая. А куда вы сматываетесь? Чего вы сматываетесь? Ой. Ну ладно, рассмотались, посмотрю. Чего вы там? Очередь. Одно яйцо. А очередь большая была. Я вас, может, зря испугала. Красавицы мои. Че, мои хорошие? Там у нас мамочка. Не упускаю телят, пускай постоят, холодно. Сено им выкладываю. Вон баранчика Игнива. Золотинка моя. Да? Красавица моя. Маленькая моя. Я вчера ягненочка понесла, она за мной пошла. Ягненочек там на ладошке умещается. Маленький совсем баранчик. Ладно, я к вам не полезу. Милка? Милочка. Милочка моя. Эти там лежат. Дуся. Дуся. Жвачку жуют. Ешьте сено. Ешьте. Воды принесу потом попозже. Ой. Сегодня у нас 20 апреля. Двадцатое апреля. Двери-то? Вот, стойте там. Чё ты, белок, бегаешь тут? Где твои девки? На гнездах орут?